счастье всех вас. И мы очень рады сегодня для вас выступить. Че? И хотим вам показать, знаете что? Быть холостым не так уж и легко. Есть разные причины, почему холостые люди хотят жениться или выходить замуж. Есть Правильные причины, есть неправильные, есть хорошие и есть нехорошие. Правильно? Правильно. Правильно. И мы хотим вам сейчас в этом моменте показать неправильные причины, почему холостые так скоро хотят жениться или выходить замуж. Вы готовы? Да! Пожалуйста, поприветствуем. Спасибо, я просто влюбился. Да, что? А где ты познакомился? Мы ели вместе на Я с ней поднялся на автобусе. Вау, мэн, а, ты, а это, может, расскажи мне немножко о ней? Но. Она высокая, Вау. Она высокая. Вау. Она высокая да Она ты что? а голос просто не представь. Вот это да, мужик. Ты мог бы показать мне её? Конечно, как пошли на стоянку автобуса. Она там, весь вместе можем, покажу. Хорошо, не могу дождаться. пойдем. У -у -у! В то же самое время, автобус на остановке улица Комсомольска. <laughs> ой, Юля! Здравствуйте! Да, он такой красивый, такой замечательный. А, ой, слушайте, у тебя просто новая новая новая. Он, выглядит, семейный, а, о, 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 он такой высокий. О. Да, он очень высокий. он такой высокий. Да, очень высокий. Очень ага. высокий. Ну, ну, И что еще у него? Ой, у него такие волосы длинные, такие прямые, прямые, красивые-красивые. Ага, понятно. Высокие. А что еще он у него? такой накачанный. Да. Ой, вот он идет. Yeah. Маша, тебе надо срочно жениться, замуж. Тяжело надо девушкам, правда? Поэтому я всегда говорю, как прекрасно быть молодым парнем. Ведь холостым ребятам настолько легче вообще жить холостой жизнью. Она такая веселая, такая радостная. Нет никаких личных забот. Не надо заботиться ни о какой девушке, там, в ресторан ее постоянно водить. Легче купить себе что-то. Да? Правильно, ребята? Ребята знаю, у вас волосы. И сейчас мы просто хотим вам показать, насколько замечательно жить волосной жизнью. Жизненный пример четырех друзей. И дорогие зрители, добро пожаловать на чемпионат мира по футболу. И сегодня сражаются две команды. Команда «Спартак» и команда «Динамо». И мы начинаем наш розыгрыши, вот пошла распусовка мяча, он пошел, он бежит, он споткнулся, он встал, он кричит еще раз он ударяет, и в Прошло два года. Дорогие телезрители, мы опять же вернулись на тот же самый чемпионат. И два года ничего не меняется в нашей жизни. Мы все так же смотрим в тот же самый экран, в тот же самый телевизор. Но продолжаем наш игру на футбол играть Динамо и Спартак. И вот пошла распусовочка. И вот бежит. И вот бежит вот так. Быстро бежит, прям как ветер. И вот так. Прошло Года зрители, мы опять же на нашем замечательном чемпионате футбола Премьера И сегодня играют две самые лучшие команды мира. Играет Спартак и Динамо. И вот же идет распасовочка. Идет распасовочка. И она еще идет. И она еще идет. И он все бежит. А мяч все был, но он вернулся за ним. И он бежит. Вот удар. Гол! Ой! Ой, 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 ой. Прошло пять лет. смотрите наше шоу MTV. Дорогие телезрители, добро пожаловать на наше телевидение. Сегодня вы смотрите MTV. И сегодня у нас для вас большой-большой сюрприз. В нашей студии сегодня супер супер при супер при супер дюпер дюпер пупер супер звезда Бритни Спирс и ее Может быть, я все-таки ошибся, и жизнь настолько веселая. Меня это очень сильно пугает. Жизнь холостяков мне более пяти лет. Фу, я уже совсем забыл далеко. Наверное, поэтому Бог и сказал в своем слове, смотря на этих ребят, нехорошо человеку быть одному. И нужно срочно жениться.